Всем привет! Хочу показать вам наш новый вездеход. Вездеход переломка. Кабина как у Шерпа. По центру откидная дверь. Дверь-подножка. Большое стекло подниматься впереди будет так же, как у Шерпа. Боковые окна. Здесь узел перелома на подшипниках. И огромный кузов. Здесь тоже откидная дверь такая. Мосты Toyota Surf, оба задние. Рессоры УАЗ Патриот, тоже задние, 4 пачки. А руление происходит гидроцилиндром. Да, раздельное торможение. То есть отдельно левый борт тормозит, отдельно правый борт. Если оба рычага потянуть на себя, то тормозят все 4 колеса. Здесь будут 2 сиденья стоять. А за сиденьями спальное место. Скоро зашьем, поставим на колеса, и уже будет видно полностью, какой получился вездеход. Всем спасибо, всем пока.